Убежать в Антарктиду коротким путем, что на старенькой карте отмечен ногтем. Повторять про себя все путем, все путем, и подернется сердце ментолом. У пингвинов, наверное, не спины, а шелк. Лап холодных касается белый пушок, а тюлень там купается голым. Или я перепутала вновь полюса? Научиться сворачивать жизнь в полчаса и молчание раскладывать на голоса, и неважно, где север, где юг, убежать до беды, заметая следы, талый воздух глотнуть у прибрежной воды, надувая спасательный круг.